Какой же был? Ой, думаю. Закончила, да? Угу. Что там с тренером разобрались? Нет. Там кто сейчас помощник его тренирует, да? Да. Запутанная история. Все в стиле Спартака. Интриги. Везде. Я думаю, водителю позвоним, когда будем выходить. Да. Ну, присух непонятно, в принципе. Ну да, тут еще по-любому там Такая очередь сейчас. Такая... не скоро еще. Там огромнейшая очередь, это бесполезно. Потому что да, вот потом переводчик будет тут, а примет переводчик. Угу. Окей? Да. Сидеть на первом ряду. Да, причем тут я ж не... Школьная? Школьная травма. Я к спорту не причастен, я хочу садить человека, хотя бы работать, потому что нужно. Никто не будет работать. Я оставляю. Да, Москве. там большими, там, ЦСКА, да, чтобы я сад быстро. Может, я помню, что я с первого ряда снабженный футбольный час, или ты не задаешь вопрос вообще? Просто видел, просто на паркасе ни хрена не видел. Ну, скажи спасибо, не за что. В том дело, что я только задаю вопрос. А, то есть они приходят, так видишь, ради тебя целый вертеп, это, короче, я же сказал, что звезда, видишь, что люди приходят, а ты, не, я там скромный пацан, там, я не такая, я жду трамвая, короче. Видишь, ради тебя вот реклама, байкальской жемчужины и круассаны. Нет, ради тебя, видишь, тебя рекламируют. Сам Андрей подписал контракт, 12 лет, это под тебя, все под тебя. 70. Пока мы сидели, 80. Чтобы ты понимал формат, интереса, чудак, который был в финале чемпионата, в финале шахматной партии с Романом Зеркаловым. Звонит нам, что я как бы хотите зазвучу, что-то шахматный короче, вообще видите фильм в процессе. Может, он просто деньги интересует. Он
Он говорит, просто хочу быть прекрасным. и всё. А в России есть хорошие игроки? Дотик, ты имеешь в виду? Ну, хорошие. Да, конечно. Конечно. То есть, ну, они даже более-менее на мировом уровне, я считаю, меняюсь, включаюсь. Да. Ну, как бы я пытаюсь сделать ему франчайзи, он из Киева, его муж его мама известная политическая украинская активистка, пророссийская формата. Там, то есть, ну, пацан, то есть, у него потенциал реально выиграть интернешнл, ну, то есть, сочетательный чемпион мира. То есть, у него реально есть потенциал, он бывший боксер. У него с характером все видишь, то есть, он отличный, он вообще супер. Прям видео, закалочка, все играет. Все, сейчас мы вот плюс сейчас мы выкупим капитана лучшей команды. ЦСКА, давайте, блядь. Заебись, блядь. Прикинь, капитана лучшей самой команды Virtus.pro. Сейчас выкупим. Да, все если есть такие деньги, почему он не Смотри. в канале там перекупки игроков? Ну есть. Значит, ты говоришь, там лишние 50 миллионов. Смотри, еще раз сейчас в эту систему я могу привести, что сейчас есть. Я могу привести 5 самых крутых игроков в мире, и сейчас близко к тому, что я приходил в красный пятый. Здесь это в красный пятый нож. Игроков ЦСКА не останутся красными пятнами. Ну, они, конечно, что-то порешают на индивидуально. Фундаментально ничего не видно. Сейчас как раз там переговоры, это все коммуникация. Я там более-менее хотя бы составил условия, базис, контрактные, все составляющие. Ну, нет. Вот так вот, чтобы потом и хотя бы что-то уже выстроенное внедрять, тогда от них хотя бы будет польза. Короче, сейчас, ну, то есть, ну, нет просто понимания. Там был какой-то перспективный директор, да. Ну, там чувак такого не составлял, такого не делал, что мы сами тоже поняли, что они могут получиться. Ну, то есть он вообще не пересил. То есть, а быть в доте буквы всего, это очень вообще не страшно. Поэтому я сейчас более-менее не стою хотя классно. Условляемся. Можно кому-то приглашать. Вот фестиваль. Сейчас аренда должна хватить. Делать все. А что делать? Ну смотри, ну нет, ну вот видишь, нет понимания, как оно должно происходить. То есть, начиная... Так ну это же не надо, потому что они же купили команду, и вот то, кто был с этой командой, да, это, вот они там остались, и как бы они поняли, что те, кто был, это было грустно, но став там кто-то из мира, который мы его выгнали, и, собственно, надо все время искали чувака. Там 1,5 месяца, он все что-то месяц, не понимаю. Он случайно, когда там спустил, оставил Мишу Калашникова. И говорит, ну как такое? Работал, да, но лично не знаю, и друган, то не друган, и так далее. Он прям, то есть они сами всем офисом отвечают. Реально. То есть они прям... А Миша написал такой, говорит, откуда ты его не пробуешь, если ты его читал? Он говорит, блядь, я реально, ну окей, все, давай Вилату звонить. Типа, он вообще адекватный пацан, говорит. То, что в интернете, так оно и есть. Он говорит, не, говорит, это все фигня. Говорит, ну поговори, говорит, сам поймешь. То есть где-то с Вилатой минуту пообщались, то есть, ну, что-то не стоит сохранить, там, не правый сектор, там находится, все это все вообще. Так уже. И типа Вилат сказал, да, все, да, номер.
Чудак, я 10 лет не без общался, он уже сам сказал. А он пока только пошли, они уговорили. Дальше именно они там просто немножко своего таланта. И как ни странно, он оказывается есть. Ну, он всегда был, но просто чуть-чуть. Ну ладно, не скромность. Чуть-чуть систематизировать. Ну, то есть там как бы находясь, ну просто в телефонном режиме еще ничего не делал, я там 5-6 минут решил за выходные. Что знаю, как делать. Приехал, собеседовал. Ну, даже формально собеседовал. Это один момент. Все момент акции. Ну, возможно. Но он говорит, он до этого типа думал. Он же говорит, что ему Кирилл Свиридович слэш, ну, не будем говорить слэш, кто дает. Отказ забанили, кстати. Да? Раскомандовали. Нормально, отлично. Мне кажется, отличный пиар. Никакой не пиар, но только реально бан. Отлично. Кстати, я правда, что какой-то наблюдатель слушал, нашел там твой мат на 59-й минуте. Но он доступен на SoundCloud. На SoundCloud, да, на спорте. Я же не мотивировался. Не мотивировался. На час там. Ну вот именно. Представляешь? Я думал, они как-то там поисковиками просто это ищут. Чувак, радуйся. Ну, Значит, слушают. нет, ну ты просто представь, что организовать контору, и куча каких-то долбоёбов Слушают. Да, слушают. Чувак, ну ты потом, я же не говорю, что рынок, на самом деле, это же бесконтрольный рынок. Его нужно начинать контролировать. Да, я понял. Контора здесь, да. Я считаю, что это шикарно. Я это буду тиражировать, короче, сейчас офигенно. Слушай, следующее, что мы запрещенные, короче, запрещен, как это запрещенная радиостанция? Пиратские радио. Нет, это даже не пиратское радио, это будет какое-то польское радио во время ЦСКА, которое там где-то во Львове, в Ровно видели, и по нему узнавали о существовании. Шведское радио, как узнаешь, что Чернобыль был. Короче, шведское радио где-то, по-моему, в Беларуси поймали. Это когда узнали, короче, что это случилось. Привыкаю, видишь? Сразу звезда. Отлично, мне все нравится. Я вас тоже. Я вас тоже. Ну, представляешь, у нас типа перерыв был. Мы сейчас сознание выходим, мы рассказываем, короче, со старта. Перерыв был связан с тем, что нас, короче, банил Роскомнадзор. Мы были, короче, обязаны с ними, короче, решать ЦСКА. Привели спонсоров, все, короче, нам спонсоры порешали. Видишь, вот, пока себя не похвалишь, никто не похвалит. Да. Сейчас я буду смотреть. Вроде разобрались с Роскомнадзором. Да, не надо все писать. Я с Роскомнадзором не писать, не надо связываться. Отлично. Запомни, план Роскомнадзора лучшее, что может с тобой случиться, когда ты создаешь аудиоконтент. Это уже проверено. Я ведом, всем остальным. Так. Человек лучше. Мы можем 15 минут без упоминания. Не вопрос, но я тебе просто объясняю, потому что если, чудака уже 4 раза банил Роскомнадзор, и все вообще по красоте. Ну, его за пропаганду суицида в аудио, за пропаганду суицида видео, его клип забанили в России 40, там где 40 миллионов просмотров. И еще он его 2 раза забанили тоже. Причем как раз когда мы делали подкаст. Подожди, мы страшные люди, ты себя недооцениваешь. Так, надо поймать интернет и сказать, что Свиридов договорился с Роскомнадзором, и мы возвращаемся. На блогерство.
Какой король дали? Ничего не сделал. Сделал тебе документ. Так зачем мне ты у меня сказать, что ты, короче, профессор подошел, все Даже там на самом деле. Анонс сделал. Отлично. Все, не понял. Такой. Ну, все, смотри. Мы сделали ход, и вот мы пустили скандал, и мы, короче, решаем всю эту ситуацию. Самое классное, это лучшее, что может быть. Лучше. Чтобы продать, знаешь, как тут, когда мы запускали нелегитимную лигу, нам нынешний президент Федерации, когда был Павел, сказал, что самое главное фраза в моей жизни. Все, что на микролог, это пиар. Запомните и так делайте видео. Все. Потом в Гугле играли наркоманы, никакие. Красота. Знаешь, вот какой заголовок? В украинском баскетболе играет человек, который ищет Интерпол. Драгичевич, по-моему, его звали. Его реально потом через 2 года поймали в Уругвае. Его Интерпол искал за педофилию. Типа за педофилию, за изнасилование совершеннолетних. В основном, да. Его поймали реально все. Ну, он был невинной, ну, то есть он сделал майнинг, фиба и так далее, пока было обследование. Хорошо. На тот момент у нас не было выдачи. Не было документа о выдаче. Это же еще было. Это же не сейчас. Все. В тот момент мы еще, вернее, мы даже не давали. Но мы там договорились, что такого нет. По документам лига нелегитимная, непонятное дело существует, мы сами доллар. Так же, видишь, люди, которые так это не воровали, все стояли. Вопрос, если не гонит, где все, чудачок себе играл. Так у нас много кто так играл. Ну слушай, если Соломона, то что-то. Always. That's life. Это vision. All the life of the coach. Fights role. Уважаемые коллеги, Здравствуйте. начинаем нашу пресс-конференцию по итогам матча ЦСКА Олимпиакос. С нами главный тренер гостей Давид Блат, коуч, as usual. First of all, I want to say congratulations to CSKA. Поздравляю ЦСКА, прежде всего. You know, obviously that was a very close fought game and really could have gone either way at the end of the day. Это была плотная игра, близко шли обе команды, и результат мог повернуться в любую сторону в конце матча. You know, you have to play consistent 40 minutes to beat a team the caliber of CSKA. Чтобы обыграть команду калибра ЦСКА, нужно играть стабильно на протяжении 40 минут. We played 3 very good quarters, but one poor quarter that CSKA played very well, and you know that was the difference in the game. Мы сыграли 3 очень хорошие четверти, но одну очень плохую, в которой ЦСКА сыграл лучше нас, и это предопределило исход матча. I think we feel disappointment, and we should, because we had the opportunity to beat a very good team today. Мы чувствуем, конечно, разочарование, как и должно быть, потому что мы понимаем, что у нас был шанс обыграть сегодня очень хорошую команду. Пожалуйста, ваши вопросы, if you have any questions. Could you explain what happened in this third quarter, because there were a lot of like mental mistakes? What was that? Can you translate the question? I will translate that. Okay. You know, we turned the ball over. We had 7 turnovers in the quarter.
obviously CSKA, they came out after halftime and recognized they had to improve their aggressivity, and we played carelessly with the ball and lost 7 balls and lost the lead that we had built and lost the momentum that we had in the game. Вопрос был о том, что же случилось в этой третьей четверти, было ли это психологический какой-то момент. Тренер отметил, что это прежде всего потери, они совершили 7 потерь в этой четверти. И понятно, что ЦСКА после перерыва вышел, понимая, что ему необходимо добавить в агрессивности. 7 turnovers in a quarter is an enormous number. 7 потерь в четверти это ужасно. Especially considering when he had 5 the rest of the game. Особенно с учетом того, что у нас было 5 в оставшихся четвертях. There's your explanation. В этом объяснении. Как вы оцените игру в целом, учитывая то, что вы навязали в ЦСКА свой темп на протяжении большей части матча? Как вы в целом оцените игру? Taking into consideration that you actually dictated the tempo for CSKA throughout most of the game, what can you say about the game overall? Well, that speaks to CSKA's great capability in a game that was played more or less the way that we wanted to play it. They still found a way to win, so you have to give them credit for that. Но это говорит прежде всего о качестве ЦСКА. Если говорить о том, что мы диктовали темп, они все же нашли способ выиграть, это говорит о том, о качестве соперника. When you got one guy making 6 threes, that's a factor. When Rodriguez comes out there and is 6 of 10 from 3 and 18 point, not all easy shots. That's in a close game. That's a pretty big factor. Небольшим фактором к тому же стало то, что один парень, Родригес, забросил 6 трехочковых, 6 из 10. В такой игре человек, который набирает 18 очков только трехочковыми, причем из непростых ситуаций часто, это очень важно. Еще вопросы? That you always have the tools to win the impossible endings, and now you have Spanoulis who almost decided the game. What do you think happened in his final airball? Billy did a great job during the game, and certainly in the fourth quarter. You can't make every shot. He made a lot of big shots. So, him missing one, you just have to live with that, Anton. You can't ask for everything, or you can ask for everything, but you can't expect that you're necessarily going to get it. Yeah. I thought Billy played a great game. He played a lot of minutes today, more than he normally does, because we needed him to. We're missing Janis Stromniks, who's a pretty important player for us. A lot more than normal fell on Billy's shoulders, and I thought he did a great job. I really did. Вопрос был о Спануисе, его последним трехочковым, которым он промахнулся, хотя имеет привычку, стали решать ход матча, и тренер отметил, что он отличный матч сегодня провел и много забил в последней четверти, и в конце концов люди не могут попадать все, они иногда промахиваются, и ты не можешь ожидать, что они попадут 100% своих бросков. Ожидать можешь, но не факт, что они попадут. I also want to mention, I thought Nigel Gauss did a great job. And he's a first-year EuroLeague player. That's not a small thing. This is the highest level. Okay, that these two teams playing each other. This is the highest level of EuroLeague, and I thought Nigel did a terrific job for a first-year player in this in this environment and under these circumstances. Right now, perhaps that's the difference between us and CSKA, that they have great players who are also have great experience, both as individuals and as a team together. So, I'm not much for silver linings. I don't even like the term. But, if you look at it realistically, perhaps CSKA's just a little further along than we are at this point. Maybe that was the difference in the game. Just that experience and that ability to make plays with more players than we had ready to do that right now. Если вкратце тренер отметил два момента. Прежде всего, он похвалил за игру Найджела Уильямса, который сегодня здорово сыграл, и это особенно с учетом того, что он первый год в Евролиге. Второе, он отметил, что он считает ЦСКА более опытная команда в целом. И, наверное, по такой игре это
очень важный фактор. Сегодня Зак Литый, в принципе, очень здорово играл в целом в защите, разменивался, особенно в последней четверти. В чем ему нужно прибавить, в чем вы видите возможность для него прибавить вот по ходу этого сезона, чтобы он уже заканчивал его на уровне другого игрока? Yeah, I understand. What do you think? You know, I can improve? I think we before I came, the good people of Olympiacos brought a young and very special player to the team and won some championships with him. His name was Kyle Hines. Now that same Kyle Hines is in your neighborhood, and I see Zach being that kind of player as he grows and gains experience and works on his game. You know, I think he can really be a significant EuroLeague player. That's why we brought him. And you know, I'm happy with his progress until now and expect more in the future. Тренер так сравнил с Кайлом Хайнсом Зака Лида, сказал, что в свое время Олимпиакос привел его в команду, и он впоследствии стал великим европейским игроком. Ему кажется, что Зак Лида может добиться чего-то похожего прогресса. Много в этом ждет. Great saying in English. It's not the size of the dog in the fight. It's the size of the fight in the dog. You know that expression? Yeah. You have something like that in Russian? More or less. It sounds better in English. So you know, you can make up for a lot with heart and with effort and you know, sometimes the best of guys come from that. If we have any last question. Speaking of who else did a great job tonight, how can you? You talk about Will Clyburn? Sure. Yeah. You got me. You know, it's both my. I have to tell you, it is both my joy and my curse that I constantly run into players that I've coached in the past that, you know, became great, and then I got to play against them as my career goes on. That means one of two things, one or the other. Either I did a great job with those guys, or I'm coaching too long and I'm running into them in the wrong places. Yeah. So, but you know, Will's great. I appreciate what he does, and you know, Olympiacos, for example, I mentioned before. I mean, where did Kyle Hines come from? he came from Olympiacos. I didn't coach Kyle, but you know, he came from our program, and you know, here we see him now. So, it's, you know, that's the way of the world. But I'm glad to see Will do well. Пойдемте без перевода. Спасибо большое. Артем, извини, вы просто последний вопрос Последний вопрос. объявили. Ну, я имею в виду, не так сильно собирает это все. Неправильно достаточно? Штаб. Вернее, судьи. Вправо.
все записали, нас запали внизу. Exactly. Ну, поэтому, Я тебе протокол, блин, тебе надо пикать. ну, хорошо записал, не проблема. Но поскольку Кирилл Светиков очень заинтересован в создании суперкачественного контента, он развивался, короче, и там всем создали, и, короче, и затащил эту ситуацию. Теперь мы снова, короче, выиграем. Ну, да. Какая разница? Умей кайфовать. Умей кайфовать, чувак. Слушай, умей кайфовать. Получай удовольствие. У тебя, я же говорю, у тебя видишь, ты красивый. Там такой стиль, ну что-то такое личное, замечательное. Ну, ты же сказал, что типа я хочу тебе красивый, это все. Если я так не говорю. Как это ты не говорил, Симонс, и звук у нас какой-то говно. Это там же звук, там же качество. Все с неба тебе просто упало. С неба просто в ноги упало. Просто в ноги. Ну, не, ну сейчас. Это сейчас я хочу миллионный контракт, сразу спонсор. Возможно, даже спонсор упал. Ну, я тогда еще не общался. С инфрайдер. Мы же типа смотрим, мы. Это социальная ответственность. Ну, хорошо, не будешь ничего получать, инфрайдер будет. Окей, делай социальные ответственности. Ну, потому что не смотри, делают звук достаточно качественно. Мы это делаем. Мы пишем с инфрайдерскую аппаратуру, которая там делаем тапочки, все. У нас же есть там, кстати, обязанности по стриму, будет еще и подкаст. То есть это инфрайдер только выпустит. Инвестит, если дальше там что-то студию, в смысле, что студия? Где мы еще пишем все? Вообще, откуда студия? Мы же знаем, студия это на самом деле такая вещь. Это делали где-то любое помещение можно взять в аренду. Непонятно, я знаю, что зачем вот. Но они что делают видео. Познанецкий, смотри, изменилась же ситуация, он наконец-то подвинул Донского. Мы сижу на сайте. Для того, чтобы Донской выбирал матчи, это все, почему он была таким кошмаром. То есть он выбирал матчи, там все, он там типа был. Ну, наконец-то вышел из этого фильма. Да. Ты посмеешь не уважать легенду. Нет, как перестал, потому что нам раз как понял. Не, я просто не делился. Почти так что ну как это? Но смысл-то в том, что, короче, поменялась же ситуация, теперь все, теперь я сейчас звоню, там, сколько было, мне те все говорят, выходи, вопрос, так работает сюжет. И теперь оно там, плюс наконец-то, его же первого я не сразу, когда, по-моему, когда создавался матч, он, по-моему, везде с тобой был. Вот. А, нет, я где-то был в другом месте. Я где-то был на баскете с кем-то другим, может, в Европе где-то был. Но я его спросил, говорю, тебя на матч тоже взяли, нормально, все. Он говорит, не вообще. Говорю, подожди, камон, а как? Ну, вот так. И потом, типа, чуть-чуть далее. Пробился, доложился. Все, молодец, красавец. Я ему, собственно, не сказал. Потому что до этого там, ну, когда комментировал который считал, что он может быть оборонительным координатором Golden State. То есть он недостаточно понимает баскетбол. Выглядит, изучал, например, так же, как и вот эта фраза. Ну, чувак пробился, молодец, умница, рад за него. Очень правильно, пацан. Ты с ним очень легко. Просто за ручку? Нет, за ручку хотя бы ручки эти. Не, не буду так. Предмет общения. Вот такой пацан. Сильная активность, все ходил. То есть вообще. То есть реально. Все вообще с тобой. Абсолютно полный, типа, вообще абсолютно. Вот все, что мне уже нравится. Вот смотри, все, что есть плохое во мне, у него все это заебись. То есть, даже у вас, слушай, душа будет. Просто я тебе предложил бы такое
такой формат сотрудничества, потому что я знал, что Чтобы мы пили тебя вдвоем. вообще не, он меня любит, но вообще не я что-нибудь тебе нужен ведущий слэш направляющий, который будет вот этот весь, все, что ты мне готов, всю любовь мне высказать, который там тебе подведет каким-то вопросом, не таким, как я тебя подведу, а он прям типа так, ну, чуть-чуть. Уважаемые коллеги, продолжаем нашу пресс-конференцию с главным тренером ЦСКА Дмитрием Матудисом. Coach, congratulations. CSKA is still undefeated in EuroLeague and it was a very good game against very good opponent. What I can say, how was it? How was your view of it? First of all, good evening to everybody. Thank you for being in this press conference. I would like to congratulate my players for another win, an important win. That's another lesson for us in different circumstances. We did face a lot of psychological difficulties in terms of missing open looks, missing layups, well-created shots that the outcome was not good on the first 2 quarters. Though we went to the halftime with only -4, and I would say only -4 because when you have Corey, for instance, shooting the ball 1 out of 9 under the basket, then you know, like, and some other players. But I said to them that I believe on them because I see them every day. That's not something that it has to stop us. The fact that we haven't moved the ball well and we were missing shots, open looks, it cost a little bit to the team. But you see down stretch, we came out very strong on the third quarter and very decisive because we have the quality on creating turnovers and forcing turnovers. I think that was the main point of emphasis of our opponent, the fact that they were being very cautious and alert. So we managed to force 7 turnovers in that third quarter, and that's the third quarter that we have won. Actually, we won only 1 quarter, but it was a huge boost. We coming on that third quarter with 6 out of 10 twos and 3 out of 7 threes with 0 free throws. I mentioned that because the game was very physical, and both sides, I think that they deserve to go to the line more times. But okay, that was the adjustments we have to make. We did it, so big congratulations to the players. Today we had also to dig a lot because on the bench, and that shows again the deep bench we have, and coming Misha on the court and give us quality 11 minutes. Coming Tseva and scored a very important 3-point and a rebound, a tip, and a couple of defenses. You know, shows that we have over there a good rotation of players, that they're ready, even though Voro was third in this rotation to the 4. Like Simon in Maccabi game, let's say that he went as a third in this position. So I like this versatility, and I like the fact that we're coming on the court to help. And once again, for you guys, with all the respect that you're saying, just you're living and die from offense. No, it's another example that we can live also in winning games below 70 points. We don't want to score more, definitely. We have the quality to score more. We are scoring more in general. But that's with all the respect to the opponents. That was a great defensive effort. But we had an open looks. We had layups. You know, we missed the layups. We missed an open looks, and that cost us a little bit on psychological end. But the fact we came strong on the third quarter, we forced turnovers, and we went to the open court. That gave us the boost that is needed. So overall, congratulations. The good atmosphere, though, also it helped us a lot on that third quarter to come back and believe and trust in ourselves. Поздравляю игроков, это была важная победа и очередной урок в очень трудных обстоятельствах. Психологически было довольно сложно в этом матче, с учетом того, что мы промахивались из-под кольца, промахивались с открытой доски, и при этом мы ушли на перерыв при всего -4, и там были такие, в частности, статистические моменты, как Кори Хиггинс, который бросил 1 из 9 в первой половине. И я говорил в перерыве, что я верю в своих игроков, я их вижу каждый день и понимаю, на что они способны, и после этого мы вышли с более сильными, с уверенностью.
У нас есть качество, у этой команды есть качество вынуждать соперников совершать потери. И в третьей четверти соперники совершили 7 потерь. Это было большим, здорово нас подтолкнуло в этой игре. Мы в первой половине очень плохо бросали и со средней, и с дальней дистанции. Мы ни одного не бросили штрафного, хотя, возможно, заслуживали каких-то штрафных бросков. Но при этом мы проделали большую работу над тем, чтобы изменить свою игру. Мы смогли опять-таки глубоко копнуть свою скамейку, и тот же Миша вышел, очень здорово забросил важный мяч. Бранцевич, который забил важный трехочковый, помог на подборе где-то в защите, при том, что он у нас фактически сейчас третий в ротации тяжелых форвардов, и он нам очень здорово помог, так же примерно как Антонов помог в игре с Макаби. Мы выиграли этот матч, не набрав 70 очков, и, конечно, наверное, и нам, и многим хотелось бы, чтобы мы забивали больше. И здесь, безусловно, в том числе и заслуга наших соперников, которые здорово защищаются, но, повторюсь, мы промазали очень много своих бросков, открытых и под кольца. Тем не менее, после этого смогли переломить ход игры. И, безусловно, нам опять-таки очень помогла атмосфера в зале в этой третьей четверти. Она была Одним из основных признаков качественной игры в защите является защита без фола. У Олимпиакоса было 9 командных фолов за первых 3 четверти, и они фактически не выпускали команду на линию штрафных. Какие были ключевые изменения для того, чтобы побить эту защиту в перерыве, которые привели к 21 очку? What? How? Playing against Olympiacos defense, they had like kind of, let's say, quality defense, because in first 3 quarters they had just 9 fouls and didn't allow the opponent to go to the free throw line. What was the factor of breaking down this defense and winning the game? Key adjustments. But do you agree with me that we deserve more to go to the line? No. I you want to don't say agree? what were the I will key tell you about adjustments to that. beat it. Do you agree with the fact that I said that we deserve to go more to the line? I would say probably. You would say probably. Yeah. What that makes you say probably? I would say that the whole factor of officiating of this game, they were officiating like in both sides. You can say I that. said both sides, but it's not. It's a fact that they were not getting into the bonus. No. I would say if you are, I would say that what were the adjustments for a team for beating a team that is playing defense without fouling, like Olympiacos. They were not playing defense without fouling. The outcome was that. I disagree with you. They were fouling. They were not getting the calls. Okay. Only 2 players they went to the line today. 2 of our players. Chacho deserves to go more to the line. I don't want to talk about referees though. I said both teams, they deserve to go more to the line. The factor is that we shoot the ball better. We forced turnover, and we came back with a huge psychology to beat our bad performance of the first 2 quarters. And we have proved that for more than 10 minutes that is written over here, because the last quarter also we could handle it a little bit better with those 2 offensive rebounds and the big threes that Spanoulis tied the game on 61-61, if I'm not mistaken. But we came big on that. So the 38 points that we scored to 30 is huge. We keep Olympiacos also. We play a great defense also. Yes. And we have the quality on playing and making certain adjustments like the chameleon, like I said, in a certain situations of the game. I would agree with you that, you know, it's kind of tricky when you see that the opponents are not drawing fouls. Then you find some other ways. So Chacho gave us the way. He was shooting from the outside. We had good divers that they coming in and they spread the floor. We still have a good drivers. We were missing layups. We got to make those shots, and we will make those shots. But definitely the defensive effort and the fact that we create turnovers and went to the fast breaks a lot of times and shooting. Olympiacos was shooting 4 out of 15 this third quarter. Right? 4 out of 15, 0-5 and 4 out of 10. We were shooting 9 out of 17. My question was more about the praise, because you did it more about like a praise, not a critique. Because you did it actually without Nando, who is a great cutter. I mean, yes, Nando. Player. You know, I would come to that point. Thank you for asking. Today was not easy. Nando was not practicing.
yesterday. He left practice. He had the migraines. We have also Nikita with pneumonia. He's already out for a long period. And I had to try him because the doctors, they gave him some medicals, so he was in a better condition. He came to the morning shooting round, tell me that he's available. So with a player like Nando, you have to try. So I gave him a try, but eventually you see that Nando was not himself. So I decided on the second half that we got to go in a different way, and we went different way. That's why I mentioned how important it is for our team to have a deep roster and come in, Misha. I would have tried also probably Uhov or Voro that he's third and give us the boost. Going with Nando Chacho that he took over a lot, he gave us, and Will playing consistently, very, very wise and give us versatile on 3 and 4, defending the creator. It's not easy for him rebounding the ball. So I think that's huge for our rotation. And overall, we're in the beginning of the season and we have seen a lot of things. Like if we're going to make a comparison with the Gran Canaria game with high scoring, but again over there a different mindset that we came back, we managed to, with our defense, to find a way to come. Today, also with the defense, but also the offense helped to win that quarter and to outrun them, outplay them. And they haven't used the bonus in this third quarter. The score is 21-9. I think that they made only two fouls in this third quarter. I remember, coach, that last year after one of the games you apologized to Will for keeping him that much. Yeah, that much. Not before. I mean, Chacho played 31.5. That's the game. He shows you how it goes. Those guys that were hot from the beginning. I think that Chacho in these twos, he won good over there. We're playing like that, especially in a combination with Othello when he's, but also with Kyle. So he gave us a boost for sure. Any other questions? Anton? Coach, am I right to hear that you had some bad news on Nikita today? Not today. Ah. Nikita, I don't know how much you're informed for that situation, but okay, now I can say we want to try those things for ourselves, but now it's nothing. It's secret that Nikita, after the game against Darushafa, if I'm not mistaken, on that Saturday, he started to have fever. And unfortunately, this virus was aggravated and came to the pneumonia. So he's treated now already with that. He's better. He's much better now, but he couldn't perform. He couldn't practice. He couldn't. He started practicing slowly, individually. We will try tomorrow to give him some more, and we'll see where he is. So maybe to play against Avtodor now. And you already said about Vorontsevich being the third player in the rotation. Is it the only reason he missed? He sat all the first half. We got players. Did I let my team with 4 players? Did I play with 4? No, I'm asking you. You asking something, and I ask you back. Yeah. Did I let my team with 4 players on the court, or I have also in position for somebody else that he could help CSKA? Yeah, I was just wondering because I didn't know. What are you wondering exactly? Okay. Why did he not play? He was great. He's great. Yeah. I think he's healthy, mind and body. That's why I mentioned it. It's very important for us coming as third in this rotation, like also Simon in Maccabi game. Yeah. I was just. Or Alec being over there good in Gran Canaria, giving shots. So as soon as I don't leave my team with 4 players, you don't have to worry. All right. I just tried to explain what caused my question. Okay, go ahead. I mean, you can ask. I can also answer. Am I right? I'm sorry, but it's a little bit curious. Like, did I let my team with 4 players? No, probably I have somebody. Thanks for that. So if tomorrow it will be, let's say, Alec Peters third in rotation, you would ask, why didn't you use Alec in the third? Because well, I'm just asking you because this is the way we can communicate. If you want, no problem. It will be tomorrow Alec third, or tomorrow I don't know who. It will be Vanya. Why you have him third, or why? Because I'm the coach probably, and you're the journalist, so I take decisions. All right. В последней четверти Спанулис набрал очень много очков. Как вы считаете, первые 3 четверти игрокам ЦСКА удавалось хорошо его сдерживать? Или в чем причина? Почему именно? Well, Spanulis is a quality player. He can find himself, his shots. He was playing, he was dishing. He was very important. He's a point of emphasis for them. Regardless if he's scoring or he's not scoring. You know, when he's scoring, then maybe it's a little bit
you know, of course, easier for the defense to be focused on that. He scored shots after offensive rebounds and he has to take those shots. But he was more creative. He was trying to involve everybody in the game. That's the quality of Spanoulis, you know. You never can predict if he's going to score the last one. We're playing good defense on him. A lot of good defenses. We changed a lot of defenses on him, like switching, hedging, forcing him on one hand, you know. That he didn't score so much in the first 3 quarters. It was a good defense of CSKA, or? Of course, like also a good defense is missing. It's a combination. I don't understand what. It's not a magic over here. Like I said, he was more creative also. You know, like if we get into the third quarter, since you ask this magics that happened, Spanoulis had 1 out of 6, and he went to shoot these 2 3-pointers. So he continued. It was 0-1 for 3-point, and he went 3 out of 6 in the fourth quarter. Am I right? So those are the 3-pointers he scored. As I said, he has a quality. That doesn't mean we were playing bad defense when he was scoring. Just to understand, Spanoulis in Madrid made in the last 3 minutes some amazing shots. That was a good defensive. Do you understand what I'm saying? Yes, I understand. Misha is one of the most exciting Russian players, but Exciting. yes, the most exciting young Russian players, Misha Kulagin. And but we we won't have opportunities to watch him play like 30 minutes per game in EuroLeague. So I have just a simple question: how does he look on practice on scrimmages against one of the best players in Europe? How does he progress over your term with the team in terms of? He's progressing very good. Okay. You mentioned psychological problems. Is there any particular reason? Is there any source of concern? When you miss, it's psychologically you're getting down a little bit. They make tough shots. You're missing under the basket. Players that those are, you know, like their habits. They make those shots usually, and then that's what we don't have any to do with psychological problem in general. Maybe you saw Olympiacos and some scared. Oh, come on, are you joking now? Yeah, of course. I mean, I hope you're joking. I mean, Yes. okay, this is good. We don't be in shock. Yes, we're trampling. Like, oh, I'm sorry. You know, we're not going to come to play. No, of course not. It was this fact, and this has happened to all the teams. Would you like to remind you that Olympiacos have lost at home against Milano after coming with the 2 great victories on the road? But Milano was making tough shots. They were not making shots, and I think that's what was the outcome at the end. So that's basketball. But we found the way, even though we were not making shots, to win this game. And that's the big thing that you have probably to emphasize. The team has found a lot of ways, despite the fact we were, let's say, not on the level, we have not met our qualities and our potential, but still we found a way to win the game. And that's big. That's a team win. That's what makes me happy. Not those facts who came third, that you cannot support the players the way I can support them. Even if you write something good for them, the way you said 30 minutes we cannot see him. So you think that you like more Misha than myself or the other teammates? I'm just talking. So I'm just saying you cannot give them that boost. You're wrong if you believe you're going to give them that boost. They're going to get that boost over there in real time, in real practices. He's practicing good. He gets minutes. So why you underestimate VTB? Why you haven't mentioned VTB? He played great in the last game. Yes, but he's also playing in practice against one of the biggest players. I said he's practicing good. Yes, so why I'm asking you. Like, I asked you, but you said that we don't have the opportunity to see him 30 minutes. 30 minutes per game in EuroLeague because of quality of a team. Yes. Okay. So I'm asking you, like I don't know when he's going to play 30 minutes. He might play, he might not play. Maybe he played 40. I don't know. If you know, please come and knock the door to Vatuda and says, listen, I'm going to play Misha 30 minutes to hide me. Why not? That's a good idea. Now the outcome, how it's going to be, I don't know. But no, I'm not saying that he is that he should play. You're too much getting into the thing that of individual. This is a team game. The fact that you had out Nando, I mean, I hope that everybody understands what Nando can give to this team. But coming other player, replace him, play good defense, give us boost over there. That's great.
It happened with the 3 minutes that he played Vanya in Gran Canaria was crucial. He scored this 3.5, 3:47 for Vanya. It was very, very important for my team and what I have to show to the others that they were sitting at the bench at that moment. So this is the way. It's not about minutes. Today, as you said, Kolya, 31 minutes, Chacho, and 35. So probably I had to play them 40 and 40. I'm not calculating. I see the breaths. I'm communicating with them. I see the body language. We're doing a pretty good job, I think, with all the coaches together. Okay. Good. Very good. Thank you. Нормально. Нет, все, Антон. Антон, ты поэтому что-то... Кстати, блин, его надо забрать. Уже часто после игры явно прошел. Если мы тут минут. В принципе, так и получается, да? Как время обозначено, так и Ну да, время. да. Ну, что-то сейчас разговаривались, когда раньше, я помню, я же 2 флешки писал. Ну, не помнишь? Ничего себе. Сдаем 2. Ну, ты как раз точно под размер. Попадаешь. Че? Как раз точно под размер. Да, я вообще хотел не только. Но... Мне надо просто книжку дочитать. Мне по-другому читать не получается. Ну да, я хотел туда и обратно. С утреца народа много, понимаешь? Ну это да. Тут, наверное,